Вот такая лаунж-зона с диванчиком, с массажным креслом и, естественно, с камином. Друзья, это топка Астов, метр на 60 сантиметров высотой, она с гильотиной. Смотрите, одним пальчиком мы вот так вот поднимаем, разжигаем, опускаем. Собственно говоря, наслаждаемся тем, как горит у нас огонь в камине. Так же, как и комплекс барбекю, сделан камин из вот такого кирпича ручной формовки фирмы Тандем. Это Архангельская с Абрамцева. Вот здесь вот аккуратненько все выложено вот такой вот клинкерной плиточкой. Это подиум и вот такой вот у нас карнизик. Ну и сидя на диване можно наслаждаться не только камином, а вот еще таким прекрасным телевизором, смотреть фильмы, петь в караоке и различные другие вещи. Друзья, этот камин установлен в коллаборации с салоном каминов Овдина. Ребята устанавливали непосредственно топку, делали каркас и устанавливали непосредственно дымоходы и флюгарку и так далее. Вот. Друзья, кому нужен камин, барбекю комплекс или беседка, обращайтесь в компанию Моспеч. Друзья, а мы пока будем отдыхать.